привет, с вами снова, как всегда, я Фалил, и сегодня, как вы помните, на меня уже нападали большие, очень большие монстры. Я почти всех словил, кроме вот того зомби. Вот. И отправил их в яму. Сейчас я буду быстро закрывать эту яму, чтобы они не вышли никогда. Потом, когда я их всех сюда запечатывал, я понял, что что-то не так. Смотрю, уже не один, а два зомби. Да, зомби умеют размножаться. И тут я думаю, не, зомби не умеют размножаться. Ну тогда кто? И тут я вспомнил, что у меня рядом с моим отелем есть деревня жителей. Я туда пошел, и жителей уже не было. Да, зомби их заразили, и все. И теперь их реально куча. А еще я понял, что это уже не исправить никак. Вот, но мы сегодня не об этом. Сегодня я буду показывать вам крутейший дом с механизмами. Но он будет делаться быстро. Я попробую его сделать за мало времени, но это как получится. Ладно, я уже начинаю подыскивать себе все материалы. Если вы захотите повторить, вам понадобится кирпичные блоки, стекло, поршни, ну и все то, что вы сейчас увидите на экране. Так, берем это, берем поршни. Редстоун взяли. Так, теперь мы можем взять железные прутья. И кто уже понял, зачем мы все это делаем, и что у нас будет самое главное стоять в доме, поставьте видео на паузу и пишите. А я пока буду брать все наши вещи, какие нам понадобятся. Так, ну давай так. Ну, я восстановил уже отель, который чуть-чуть сломался после нападения монстров. Ну и начинаю сейчас очень быстро строить домик. Он будет возле отеля, чтобы долго не ходить. Я его делаю из кирпичных блоков, и сейчас будет спойлер, чтобы он не спалился. Но вот сейчас вы должны точно уже догадаться, что я сегодня же буду строить. Вот так, я быстренько делаю пол. Пол у меня пусть будет из стекла, не так уж это и важно. Хотя нет, так некрасиво. Хотя можно, в принципе, да, это же современный дом будет. Но если так, тогда можно будет чуть-чуть очистить. Я чуть расчистил диапазон. Ну, решил уже ничего современненького не делать. А если вы захотите современный дом с очень крутыми штучками, тогда поставьте 5 лайков всего лишь, да? Вам это не сложно, но мне приятно. Я очень часто выкладываю видеоролики. Ну да, но почти 90%, кто меня смотрит, не подписывается на канал. Не знаю почему. Я сам себя не могу смотреть, все равно ничего не прибавляется. Вот. Значит, кто-то меня смотрит и не лайкает. Ну, лайки я еще переживу. Ну вот жалко, что нету подписки. Вот. Ведь я стараюсь, как-никак. Такой. Ну ладно, я еще не слишком зажрался, поэтому давайте начнем. Мы уже быстро сделали основу.
приступаем к стеклам. Стекла мы уже сделали. Поставили сверху кирпичные блоки для красоты. Тут поставим быренько деревянные двери. Ну, там разницы нет, но прошу вас делать, если вы будете повторять, делать только из блоков, какие не горят. Да, мы сегодня будем, как большинство догадалось, я думаю, строить камин. Да, достаточно легкое занятие, но, поверьте, не все умеют его строить. Так. Пока что сделаем вот так вот. Сверху поставим раздатчики. Так, потом ставим сверху раздатчиков тоже. Редстоун. Так. Ну все. Все работает. Так, теперь быстро можем закрыть вот тут. И вот тут кирпичами, все равно разницы это никакой не придает. Так, делаем вот так вот. И вроде как, да, работает. Теперь вы можете просто закрыть все лишнее. Так. Можете закрыть, как я раньше делал, коврами. Но это разницы никакой не придает. Так, быстро делаем так. Стоп, так. Еще быстро меняем двери, потому что они нам уже не понадобятся на камень Нижнего мира. Так. Да, дом получится очень маленький. Потому что, я бы сказала, даже это не дом. Это более чем камин. Ну, то есть, можно сказать, это мини-беседка. И конкретно мини. Так, быстро это открываем. Так вот поставить для красоты. Потом можно закрыть. Тут можно, в принципе, и согреться. И можно как бы тут жить. Ну, если вы типа экономный, вы можете сделать тут мини-подземный ход и дальше продолжать бункер. Ну, это просто показ камина. Он занимает не очень много места. Ну, вы можете даже прутья не ставить, но это просто так чисто для безопасности поставил, чтобы ничего не было. И, кстати, обязательно надо строить из несгораемых блоков, потому что у меня очень большой опыт, когда оно брало просто и полностью сгорала вся моя квартира. Да, такое уже было. И много раз. Так, можно уже все это выкидывать. Теперь осталось только взять зажигалочки. Ну и поставить. Можно две, можно одну. Там оно разницы не имеет. Можно сделать еще вот так вот. И вот у нас есть камин, какой может работать. Видите, оно ничего не делает. Оно просто делает так, как важно. Но оно тратится. Вот и он, видите, нажимаем на этот рычаг. И он моментально делает нам огонь. Это плюс освещение. И плюс достаточно, кстати, красиво смотрится. И он очень мало места занимает, поверьте. Я видел дома, где было реально очень мало места. Потому что там были все эти фонарики, все эти, большие громадные постройки. Ну, а это такая маленькая постройка. Ты просто включаешь, у тебя есть лампочка, можешь выключить.
Ну, ты пока не сгоришь, потому что ты туда не попадешь. В принципе, можно туда что-нибудь кидать, чтобы оно пожарилось. Ну, допустим... Не знаю. Давайте сырую курятину. Все, теперь бросаем сырую курятину, только не туда. Ладно, так смотрим вперед. Бросаем курятину. И она магическим образом исчезла. Вот. И здесь. Вы видели, она просто взяла и исчезла. Да, у меня нету никакой курятины. Ну да, достаточно крутая. Но видео получается реально очень маленьким. Но все равно, по мне, так хорошая маленькая дача. Вот вы, допустим, с такого большого дома, вы просто выйдете, смотрите. Тут дорожка красивая, тут камин горит. Можно его выключить, и тогда огонь сразу же потухнет. То есть вы можете так что-нибудь делать. Вот, это будет реально интересно. Вот. А пока что я просто иду уже снимать новый видеоролик. Вот. Так что время затягивает. Ладно, всем удачи, всем пока. С вами был снова, как всегда, я, Фриз. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну и всем пока-пока.